Добрый день, дорогие телезрители! Мы продолжаем цикл передач «Молодежные дебаты». Тема нашей сегодняшней программы – дистанционное обучение, плюсы и минусы. Дебаты проведу я, Елена Янак. Представлю вам наших сегодняшних участников. Степан Капсамун, ученик 12 класса лицея имени Гайдаржи. Михаил Икизли, преподаватель детской художественной школы села Кангаз. И Людмила Кристева, ученица 11 класса молодо-турецкого лицея имени Сулеймана Демиреля. Напомним нашим телезрителям, что тема нашей сегодняшней программы, наших молодежных дебатов – дистанционное обучение, плюсы и минусы. И мы хотим поговорить с нашими участниками о том, как они завершили этот учебный год. Всем известно, что с марта месяца все школы, учебные заведения перешли на дистанционное обучение. Никто, конечно, этого не ожидал. Как с этим справились ученики и учащиеся, мы сначала посмотрим в нашем репортаже. После перейдем к дискуссии. Дистанционное обучение в учебных заведениях Молдовы началось с 16 марта по 30 мая включительно. Оно было представлено как вариант продолжения изучения учебной программы, которая не нарушала условия карантинных мер. На первый взгляд, это хорошее решение проблемы, но тема имеет свои подводные камни. Как оказалось, никто не ожидал того, что обучение в школе может перейти на дистанционное. О своей реакции рассказали директор лицея имени Николая Третьякова города Камрад, ученики, учителя и родители. Времени на то, чтобы мы реагировали, как-то совершенно не было. Была поставлена задача, чтобы мы продолжили обучение для учащихся лицея, не только лицея, всей Молдовы. Потому что были такие условия, в условиях карантина, в условиях эпидемии. Мы не могли рисковать ни здоровьем, ни детей, ни педагогов, ни работников лицея. Сначала мы восприняли как временную меру и положительно, потому что пандемия, она вещь серьезная. Но когда уже с головой окунулись в суть дистанционного обучения, всплыли в основном отрицательные стороны дистанционного обучения. Как для педагогов, так и для учащихся. Вначале, честно говоря, я как-то не ожидала, как это будет, все думала, как это будет, как будет происходить обучение. Как-то этому не поверила. Ну а затем, когда я уже наблюдала за происходящим, как мой сын на дистанционном обучении, то я поняла, что это все серьезно, и во время эпидемии, конечно, необходимо перестраиваться. Изначально это было какой-то неожиданностью, непонятно было, что конкретно, но в принципе я доволен, что так все произошло, учителя все быстро воспринимали, думал, им будет сложнее к этому привыкнуть. Обучение на расстоянии, по словам родителей и учителей, неэффективно и проблематично в сравнении с обучением в школе. Как они отмечали, в процессе ребята сталкивались с большими трудностями в восприятии информации. Лично я не чувствовала удовлетворения от своей работы. Я видела, что эффективность падает. Учащиеся, в первую очередь, школа дает, конечно же, знания, но и также социализирует ребят. И так у нас ребята уходят очень часто в виртуальную жизнь, в виртуальный свой мир. А посадив их на дистанционное обучение, мы отучаем детей от общения между собой. Часто бывает, программа сбивается, ребенок выходит из программы, не слышит все, что говорит учительница. Вот. И еще у нас дети, если нет взрослых и некому смотреть, они, бывает, просто отключают камеру, играют в игру, учительница, даже если я объясняю урок, они ее не слушают, не услышат этот урок. Если в классе мы можем по глазам, по темпу, можем определить, усвоил учащийся материал, то в дистанционном обучении этого нету. И должна быть сильная мотивация у самого учащегося для того, чтобы он сам определился, нужны ему эти знания или нет. В дистанционном обучении около 3 месяцев находилось более 1200 школ по стране. 47 школ республики подключены к платформе Studii.md.
В репортаже мы услышали такое скептическое отношение к дистанционному обучению. Хочется узнать у вас, дорогие участники, ваше мнение. Вообще, какая была ваша первая реакция, когда вы услышали о том, что вы переходите на дистанционное обучение, Степан? Во-первых, эта новость меня очень удивила, так как мы резко перешли на онлайн-обучение. Это какое-то чудо. Так как мы привыкли к нормальному обучению, ходить в школу, встречаться с одноклассниками, общаться с ними. То есть для вас было удивительно, да, что Да. так? Хорошо, спасибо. Пожалуйста, ваша первая реакция, что в первую очередь вы подумали, когда... Давайте, Людмила. Сперва я обрадовалась, так как мне было очень интересно, как это все будет происходить. И я подумала, что у меня появилось очень много свободного времени, так как сперва мы будем изучать уроки, а после я уже могу спокойно заниматься своими делами, при этом не тратя времени на дорогу. Спасибо, Михаил. Сперва у меня сложились впечатления вообще, что эти последствия дистанционного обучения будут отрицательными, во-первых, для преподавателей, так как это проблематично было для более взрослого поколения, более старого, так как они не привыкли к такому дистанционному обучению, и это бы вызвало проблему. А для детей это, во-первых, вызвало радость, то, что каникулы они всегда хотели. Они думали, что этот момент вообще как бы вот эти 2-3 месяца они побудут дома, а потом вроде бы все наладится, и они как бы вернутся в школы. Но это затянулось, и последствия были отрицательными. Даже до сих пор общаясь с учениками, то есть они с огромным желанием хотят вернуться и, как в старые добрые времена, обучаться, потому что это более эффективно. Во-первых, хотел бы сказать самый главный минус, что не во всех профессиях это есть плюс дистанционное обучение. Например, плюс только один есть в том, что это, например, обучение английскому языку дистанционно, это возможно. А вот, например, пожарным, медикам, потом еще более важным таким профессиям, которым обязательно нужно физическое присутствие и понимание, объяснение здесь и сейчас. Скажите, пожалуйста, вот многие считали в репортаже тоже, что это временное явление, там месяц посидим дома, дистанционно обучимся и потом вернемся. Насколько вам было легко или сложно учиться удаленно, так как вы в 11 классе, да, закончили 11 класс в этом году в период пандемии? Мне было легко учиться на дистанционном обучении. Я сразу понял, что это затянется, потому что коронавирус нелегкая болезнь. Учебный процесс был несложен, так как нужная информация была всегда под рукой. Можно было заглянуть в источники интернета. Все было То есть можно было, легко. если что-то вы не знаете, так посмотрел в интернете, да, рассказал, быстро прочитал, как бы, если даже дома не подготовился к занятию, в этом плане, да? Да, но есть и минусы. Например, дают самостоятельную работу, надо сдать в течение 20 минут, например. И если у тебя плохая аппаратура, ты пока снимешь, пока отправишь, а они дают ограниченное время. А насколько вам было легко воспринимать информацию? Вот такой же уровень, вот когда вы видите учителя, он вам говорит, вы смотрите как-то вот живой контакт. Так же ли легко дистанционно воспринимать информацию, получать вот эти знания, это предметы, математика, это ведь сложный предмет. Намного лучше, когда учитель в классе объясняет, показывает на доске какие-то нюансы, буквально говоря, показывает на пальцах, и тогда понятнее. Здесь немножко было тяжеловато Да. онлайн, да, в этом плане? Но не по всем предметам. Угу. А по каким предметам наиболее было сложно учиться? По математике, в остальных балл поднялся. Поднялся балл, то есть Да. вы выявили положительную динамику, то, что высшие оценки, чем когда
приходе в школу, это Да-да. обычное обучение, да? У всех поднимаются баллы. Ну, я слышала об этом, что не только у вас, у многих по некоторым предметам баллы выше, чем когда они так приходят в школу. Спасибо. Людмила, расскажите, пожалуйста, вот в молодо-турецком лицее вообще, как у вас проходили занятия обычно и как вот вы смогли, как ваши учителя перенесли это все в онлайн? Что было сложно, что было для вас легко? Для меня достаточно сложно было сперва разобраться со всеми этими программами, так как там у одного преподавателя необходимо скачать одну программу, у второго преподавателя вторую программу. То есть первую неделю мой телефон был заполнен всякими программами в силу того, что каждый преподаватель требовал определенную именно программу, по которой он преподавал. А разве не было стандартной программы, где все в одном? Потом уже через неделю-полторы уже все решили остановиться на Zoom и на Google Classroom. И уже благодаря этому мы стали проводить наши уроки. А для вас какой был самый сложный предмет, вот, наиболее воспринимать информацию онлайн? Честно скажу, для меня каждый предмет был не очень легкий для восприятия, но в то же время не очень сложным. Так как если я какую-то информацию недопонимала, я могла спокойно ее найти в Ютубе и спокойно практиковать, либо узнавать то, что мне необходимо. Сложным мне было именно то, что у меня пропала мотивация именно делать что-нибудь и как-то раскрашивать, что ли, свои домашние задания. Потому что в школе при зрительном контакте по той же самой литературе мы можем спокойно что-нибудь креативное сделать, придумать, и это, наоборот, будет плюс нам. А при дистанционном обучении это достаточно сложно сделать. А какие наиболее легкие предметы вот усваиваются онлайн? Ну, я так как гуманитарий, для меня легче литература, зарубежная литература и языки в основном. Но я не испытываю каких-то сложностей с точными науками. Спасибо. Михаил, вы преподаете в художественной школе. Вообще, с какими трудностями вы столкнулись? Насколько легко вам было, как педагог, объяснять своим ученикам? Ведь там надо рисовать, наверное, какая-то своя система у вас была до этого. Да. Как вы смогли справиться с этим? Опять же, вот это относится к тем профессиям, где необходимо физическое присутствие. То есть онлайн не такой контакт, да? дает, не такие знания дает. То есть я сравнивал это первоначально, первый месяц обучения, с тем, что это можно даже, к примеру, написать на ютубе все, что, например, ученик желает, или любой человек. Например, найти, как нарисовать кувшин или яблоко, или какие-нибудь постановки, что-нибудь пейзажа. То есть каждый человек мог бы так обучаться, и ему не нужен ни преподаватель, потому что есть видеоблогеры, которые этим занимаются, показывают, а ученик просто может взять и нарисовать. Но, опять же, эффект получится не такой. Нам кажется, что вот это все так легко, но на самом деле это может не получиться так, как ожидал ученик. И он может опустить руки. А в этот момент, опять же, в обучении необходимо присутствие и объяснение, где какие трудности возникли, и помочь ученику с этим. То есть в этом вопросе учитель играет важную роль, чтобы он помогал, поднимал его дух, чтобы он не терял мотивации. Вот Людмила говорила, что во время обучения, а как вы смогли помочь своим ученикам, как вы их смогли мотивировать, чтобы они заинтересовались, ведь это очень сложно, заинтересовать, особенно детей, особенно когда ты рядом не находишься, там постоянно замечания делаешь, а онлайн там пошел, отвлекся куда-то, что-то. Как вы смогли справиться с психологической стороной преподавания? Первый месяц, первые 2 месяца вроде все хорошо шло, более-менее, так как это уже были более такие самостоятельные задания, так как в каждый год у нас проводятся зачеты, либо экзамены в конце месяца, апрель, май обязательно.
И поэтому тогда уже не было такой проблемы особой. А вот, например, если бы эта пандемия началась бы не в марте, не в конце года, а, к примеру, в сентябре, или это бы очень усложнило бы, так как пришлось бы объяснять так, чтобы ученики понимали, и тем более первые 2-3 месяца было бы очень тяжело, так как нужно опять же мотивировать их, а если у ученика не получается, и он может усомниться в себе, и, то есть потерять свою мотивацию и уже бросить художественную школу, либо музыкальную, неважно, из каких-нибудь таких своих хобби. А как вы думаете, вот такие гуманитарные, реальные, им легче по интернету преподавать, чем вот творческий, вот этот творческий процесс, необходим контакт, эмоциональный вот какой-то налаживать, когда ты художник, музыкант? Что легче вот с технической стороны? Ну, я так думаю, что легче изучать языки дистанционно, потому что можно общаться с любой точки мира, то есть на языках, то есть это удобно. Но опять вот есть рисовать важные... или играть на инструментах, это не такой эффект, это да? не такой эффект, то есть возникают некоторые трудности. Нужно, хочется объяснить человеку, ученику, что вот в этом моменте нужно чуть по-другому сделать, либо здесь нарисовать так, чтобы это было более похоже, либо помочь ему подправить где-то. То есть самостоятельно он не может сам физически устранить эту проблему, к примеру. А преподаватель в любой момент может подойти, подсказать и дать Показать совет. Да. Спасибо. Михаил, вот говорили мы до сих пор об эффективности. Вот вы переходите в 12 класс. Как вы считаете, вот это дистанционно, насколько эффективно вы получите образование, особенно сейчас, когда вам нужно готовиться к бакалавру? Я считаю, что для того, чтобы подготовиться к экзаменам, недостаточно дистанционных обучений. Недостаточно? Недостаточно. Потому что, во-первых, онлайн-уроки, они короче. И пока учитель подготовится, там технические подготовки, на это уходит время. Также надо встречаться на выходных с учителем, чтобы дополнительно разобрать информацию, если чуть-чуть недопонял. Поэтому физическое присутствие необходимо. Спасибо. Людмила, хотела узнать, слышали ли вы о смешанной системе? Вы сейчас хотят с 1 сентября внести разные школы у своих система будет. Какую систему использовать будет ваша школа конкретно, и что вы вообще слышали об этом? Насколько я знаю, каждая школа, ученики всех школ, они голосовали за ту или иную систему, так как учителя им скидывали это все онлайн, и у них была возможность выразить свое мнение насчет этого. И наша школа, вероятнее всего, выберет первую модель обучения – это стопроцентное присутствие в учебном заведении. Я считаю, что это абсолютно верно, так как для меня действительно гораздо легче общаться с учителем. Для меня очень важен зрительный контакт, а также мои глаза не портятся, опять же, потому что, насколько я знаю, у многих ребят, которые ходят, у кого есть проблемы с глазами, у них снизилось зрение. И мне кажется, что все же стопроцентное присутствие необходимо в школе. Спасибо. Вот Управление образования Молдовы выявило такие 7 моделей обучения. Это первая модель — стопроцентное присутствие, как говорила Людмила. Вторая модель — обучение в 2 смены. Третья модель — смешанное обучение, то есть несколько дней в школе, получается, несколько дней онлайн. Гибридное обучение — это 4-й вариант, 50% учеников в школах, 50% получается онлайн. 5-й вариант — это 50% учащихся в неделю онлайн, 2-ю неделю, то есть по неделям они разделяют. 6-й — это дистанционно, полностью оставить дистанционно. И 7-й — это комбинировать несколько этих моделей. Михаил, как вы считаете, какой из этих вариантов вы бы предпочли лучше всего для себя, для своей работы? Во-первых, для своей работы я бы предпочел все-таки стопроцентное явление учеников, то есть чтобы они присутствовали на уроках. То есть комбинирование — это более такое, учитывая то, что
Мы не каждый день проводим, ну вот именно в нашем селе, потому что у нас в зависимости от сколько групп, то есть 3 раза в неделю, к примеру, это норма у нас ходить. То есть, а если, например, Можно 2 и группы, совмещать, да, если 3 раза в неделю. Если 2 разные группы, то они ходят, как бы, ну, преподаватель работает ежедневно, только меняется, то есть дети разные группы ходят по разным дням. То есть 3 раза в неделю ходит одна группа, 3 раза в неделю другая группа. Спасибо. Степан, как вы считаете, какой из этого вам больше подходит? И вообще лицей в какой системе? Ну, лицей я знаю, что будет, по-моему... Нет, я знала, забыла. Там смешанные. Начальные классы 9 и 11 будут идти в школу, потому что им наиболее важно присутствие в школе. Остальные классы будут посмешаны, да? Или онлайн учиться? Онлайн. Угу. Хорошо. Или 50 на 50. Но также их родители против этого. Они настоят, чтобы ученики присутствовали тоже. Полностью, да? Да. Угу. Спасибо. В нашу студию на наши дебаты была приглашена эксперт, преподаватель лицея имени Карачабана Елена Сусан. Давайте сейчас у нее узнаем ее мнение, как они проводили в своей школе дистанционное обучение и как учителя отнеслись к такому методу преподавания. Сказать по правде, мы вообще не были готовы к этому. Для нас это было как гром с ясного неба и достаточно сильное потрясение. Все мы думали, что это, скажем, такой вынужденный простой, на 2 недели. Никто не думал, что так затянется, никто не думал, что примет такие обороты, вот это карантинно-дистанционное обучение. Как-то мы выбрались из этого. Есть часть ребят, которые воспринимают такую форму обучения довольно позитивно, довольно хорошо с этим справились, и есть свои плюсы в этом. Но есть ребята и учителя, и родители, которые просто не понимают, не принимают эту форму. Мы просто, еще раз говорю, из-за того, что были не готовы, из-за того, что это для многих был шок, просто было очень сложно им адаптироваться. И есть много причин этому явлению, потому что кто-то был морально не готов, поэтому он не смог адаптироваться. У кого-то не было необходимой технической базы, то есть необходимой техники, поэтому он не мог адаптироваться. А для кого-то просто общение – это очень важная часть жизни, и закрытый в 4 стенах он себя чувствовал буквально уязвленным, буквально опустошенным, и в конце концов ему казалось, что лучше я пройдусь по не совсем безопасной территории, но я буду общаться с людьми, чем я буду жить вот в такой изоляции, и я буду на грани депрессии в лучшем случае. Смешанная модель для нашей школы – это, по мнению педагогического состава и детей, и родителей, это, наверное, наиболее оптимальный вариант. Что это такое? Пришли к выводу, что начальное звено, так же, как и выпускники БАК, то есть 12 класс, будут обучаться 100% очно. Потому что начальное звено – это малыши, и они дистанционно просто обучаться не смогут, тем более, если рядом не будет взрослых, то есть родителей, а родителей рядом не будет. 12 класс очень серьезно относится к БАКу, и поэтому считает, что надо обучаться всем вместе, то есть очно. Для этого в нашей школе адаптируются помещения, в которые могут посадить определенное количество детей. Так, для 1 класса был выбран большой кабинет, для 2 класса будет адаптироваться актовый зал, и, в принципе, у детей будет возможность получить качественное образование, насколько это возможно в этой ситуации. Мы должны, конечно, руководствоваться в первую очередь безопасностью детей. Как ни крути, мы живем в таком
в такой ситуации, при которой мы просто ответственны за здоровье детей и, соответственно, даже за здоровье их семей. Только исходя из этих соображений был продиктован следующий тип работы в этих классах с 5 по 9. У нас гибридная форма, то есть дети будут обучаться очно-дистанционно, одновременно. То есть полкласса будет обучаться вместе с учителем в кабинете. Половина класса в это же время подключается дистанционно и тоже учатся, тоже слушают учителя, то есть тоже присутствуют на уроке. И как дистанционники, так и очники могут участвовать в уроке на равных, в равной ситуации, в равных положениях, скажем так. Вот. То есть вот это выход из ситуации. И меняться, конечно, эти группы будут ежедневно. То есть один день одна группа очно, второй день другая группа очно. И в таком случае и дети как-то не успеют особенно расслабиться, да? И мы выйдем из ситуации и получат все, ну, насколько это возможно, говорю, хорошее, качественное образование. Но опять же говорю, насколько возможно, потому что не все зависит от учителя. Учитель все-таки, конечно, должен быть квалифицированным. В наше время к учителю очень много требований предъявляется. Не спрашивают, хочет он этого, может он это сделать. Просто надо и все. Но здесь же надо представлять, что все-таки у нас задействованы форматы обучения, кроме учителя, ребенок и его семья, как минимум, конечно. Поэтому, конечно, много зависит от самого ребенка. Конечно, много зависит от семьи. Мама разбудила, ребенок сел за компьютер, участвует в уроке. Не разбудила, ребенок благополучно проспал до конца уроков. И такое может быть. Но если быть откровенным, конечно, максимально, никто не застрахован, что в обычной ситуации ребенок также благополучно не может проспать уроки. Мы возвращаемся в нашу студию к нашим участникам. Теперь хотелось бы все-таки определиться. Вот мы затрагивали тему о плюсах и минусах дистанционного обучения. Давайте мы конкретно определимся, какие плюсы, а какие минусы дистанционного обучения. Вот конкретно для молодежи. Давайте с минусов начнем. С минусов. Критиковать, наверное, легче, чем говорить положительно. Кто хочет? Давайте, Людмила. А минусы? Как вы считаете, минусы дистанционного обучения? Дама, вперед. Минусы дистанционного обучения. Для меня большим минусом дистанционного обучения является отсутствие учителя и то, что учитель не может мне подойти и сказать, в чем у меня именно проблема, в чем я ошиблась. А также я заметила то, что моя устная речь стала ухудшаться с появлением дистанционного обучения, так как мы в основном пишем, мы в основном фотографируем и все это отправляем. И это совершенно не тот эффект, когда ты разговариваешь с учителем, и учитель тебя где-то подправил, где-то сказал, какое правильное там время употребить, глагол и так далее. И для меня это является огромным минусом. Но также я еще хочу назвать один минус. Именно с психологической точки зрения мне также очень трудно обучаться дистанционно, так как это весь день ты наедине со своим гаджетом и просто понятия уже не имеешь, куда нажимать, что делать, и это достаточно сложно. Техника утомляет. Степан, вы согласны с тем, что вам тяжело без педагога, или вам легче так удаленно как-то, без присутствия педагога, без постоянных замечаний? Отправил, сделал работу, отправил, и не надо разговаривать. Например, немногие не умеют общаться, не любят. Как-то кому-то есть люди, интроверты, которым удобнее как-то в компьютер уткнуться там. Так, дистанционное обучение, несмотря на минусы, имеет много положительных черт. Например, не надо просыпаться рано. Я, например, живу в селе, и мне надо просыпаться в 6, чтобы успеть на автобус. И после школы тоже надо искать транспорт. И появляться больше свободного времени. И экономия денег, наверное, да? Родителям легче. Никуда тратиться не надо. Также легко доступная информация.
как я говорил раньше. Снижается нагрузка на спину. Не надо таскать учебники. Ой, а вы в 12 классе много учебников тащите? Появляется возможность хорошо поднять свой балл для стеснительных учеников. Они как-то чувствуют себя увереннее на дистанционном обучении. Да, вот когда ты активный, учителя обычно обращаются к активным, а те, кто как бы знает, но боятся, им как бы выгоднее получается, да, онлайн. Угу. Хороший плюс. У вас есть какие-то минусы? Да. С Михаилом. Опять же, дело в том, что это снижает уровень вот учеников, то, что социальность людей, то есть теряется на этом фоне. То есть вроде бы есть плюсы свои, но опять же минус в том, что ученики вот не могут общаться между собой, то есть на перемене выходить, беседовать, то есть иметь какие-то свои связи, то есть с кем-то общаться, знакомиться, например, с новыми людьми, заводить новые знакомства и связываться с кем-нибудь. А вдруг это может помочь в будущем для них, вдруг либо преподаватель может что-то посоветовать. А на дистанционном обучении нету вот этого эффекта, то есть нету социальности какой-либо, не чувствуется, то есть это всего лишь такое присутствие, вот, видимость образования. это как жить, а не существовать, а не жить по-настоящему, то есть теряются эмоции, вот это все, то есть это необходимо людям, потому что мы социальные все-таки существа. Да. Социальное общество нужен Да, которые хотят жить, а не существовать. Спасибо, Людмила, у вас есть какие-то аргументы еще? Да, мне бы еще хотелось добавить то, что я сталкивалась с такой проблемой, что преподаватель может назначить урок в 8, другой преподаватель в 9, третий преподаватель вообще из-за того, что он там занят утром, он там назначил после обеда. И получается так, что вообще ненормальный график обучения, так как получается, что ты весь день занят своими уроками, и на себя уже времени не остается. То есть хотелось, думали, будет много времени, Да. оказалось, нет времени. Оказалось, нет. Спасибо вам большое за ваше мнение. К сожалению, наше время истекло. С 1 сентября учебный процесс возобновится в 45 учебных заведениях Гагаузии. 80% учебных заведений смогут обеспечить 100% физическое присутствие детей в школах. Остальные будут работать по смешанной системе. У нас, напомню, были дебаты. Тема наших дебатов – дистанционное обучение, плюсы и минусы. Благодарю наших участников Степана Капсамуна, Людмилу Кристеву и Михаила Кизли за то, что приехали и приняли участие. Дебаты провела Елена Янак. До скорых встреч в эфире.